Сейчас мы посмотрим еще один вариант планировки двухкомнатной квартиры. Большая прихожая, санузел, огромная кухня-гостиная. Такая большая. И особой гордостью этой квартиры является большой открытый балкон с шикарным панорамным видом на всю бухту, горы и весь город. Вот туда он уходит. На балкон выход из комнаты и кухни. Такая у нас большая кухня-гостиная. Здесь еще один санузел. Комната, имеющая выход на тот же самый балкон. И еще одна комната с лоджией.